Где ты взял костюм? Сам пошил за ночь. Класс. Пока еще не в ЦРУ? Пока нет, но я им нужен. Но сперва хочу чуток один побыть. Немного проветриться. Поплаваю на этой штуковине. Может, загляну в Италию, потом в Грецию. Иногда мужику нужно уйти в море. Крутой план, Форд. Оторвись. Счастливо. Пока. Он не знает, что это озеро? Нет, вряд ли.